Что, сегодня обзор чайника Polaris. Вот такого. ПВК 1759 CGL с запатентованной технологией залива воды. Чайник. Вот такой вот чайник. Крутится на 360 градусов. Наливаем воду из барьера. Если четко в середину лить, то вода не разливается. Так, начинаем. Загорается синеньким. Ну и включился. Чайник, кстати, 2 киловатта. По-моему, 2 киловатта. Да, 1950 ватт. 1,5 литра. Если сильно лить, немножко проливается. Закипает. Выключился. Чашечку. Проливается нормально, не проливается. Ну хорошо. Теперь проверим функцию защиты от включения без воды. Воды нет. Пустой чайник. Включился. Не включился. Так что сразу после
того, как вылили воду, не включайте. Надо подождать секунд 5-10 без воды, если хотите проверить. Не включается без воды. Ну, на этом все. Всем пока.